профилактика предотвращения хруста и скрипа в колене. Всему виной повреждение суставного хряща и уменьшение выработки синовиальной жидкости в суставах. Когда пьем мало воды, в хряще уменьшается выработка коллагена и появляются микротрещины. И как следствие костные наросты внутри сустава начинают вызывать болевые ощущения в суставе. Скрип – это когда трутся друг от друга хрящи. А синовиальная жидкость – это смазка в суставах. Самое главное при этих симптомах – обратиться к врачу для назначения лечения. Чтобы предупредить повреждения в коленных суставах, необходимо носить комфортную обувь, давать адекватную нагрузку на ноги и колени, заниматься скандинавской ходьбой, плаванием и выполнять ЛФК. Сейчас мы с вами выполним упражнение, которое поможет активизировать коленный сустав. Кладем ролл под икроножную мышцу и стараемся максимально его сдавить. Выполняем по 10 сдавливаний на каждую ногу. Будьте здоровы! До встречи на телеграм-канале. Ваша Елена.